Всем привет, с вами Вика. И давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Кто же хочет с вами помириться? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И смотрим, в каких энергиях вы находитесь. А для записи на личный расклад и на диагностику негатива телефон под видео. Ох, ребятушки, жизнь ваша жестянка, да? А ну ее в болото. Мне показано, что кто-то из вас сейчас находится, в таком дичайшем тупике. Вот тупик может касаться любой сферы. Это могут быть и финансы, это могут быть и личные отношения. Да? Вот жизнь как будто поделилась на до и после. Конечно же, не забываем, что это общий расклад. У кого-то этот период, возможно, был. Но, тем не менее, однозначно. Вот кризисный период, кризисный момент 100% был. В вашей жизни было столько вранья. Вранья от женщины, которая была для вас важной, значимой и любимой женщиной, что вот после нее вы как-то вообще потерялись в этой жизни, потерялись в отношениях и потеряли всякую веру в весь женский род. Напишите, ребят, давайте сделаем снова наш маленький такой опрос. Вот верите вы женщинам или нет? Вот напишите, да или нет. Вот верю, не верю, напишите, ребят, это очень-очень важно. Да, вот я хочу посмотреть просто настолько много вас, да, вот тех, кто не верят. Вы человечек, который довольно часто, вот как-то, знаете, как будто вы поднимали сами себя, вытягивали из разных сложных ситуаций. У кого-то из вас были уже не единожды и кризисы в финансах, и по работе были проблемы. Кто-то был между жизнью и смертью. Ну, то есть сказать, что вот вы жили счастливо, да, без каких-то особых проблем, без кризисов, что только вот женщина вас истязала, мучила, да, вот... Сказать, что именно личная жизнь у вас была такая проблемная, нет. У вас проблем по жизни хватало. Вы не всегда и не всем рассказываете, что у вас происходит. Вы такой человек, который любит в себе покопаться, который любит подумать, помозговать, как лучше решить какую-то проблему, как выйти из этой кризисной ситуации. Вы вот в этом плане вы такой вот одиночка. Да, у вас есть люди, которые могут вам помочь, но все-таки в первую очередь вы всегда полагаетесь на себя, на свои силы. Да и плюс ваше недоверие, которое с возрастом, да, вот с годами, с этими вашими кризисами, доверие к людям у вас тоже поубавилось. У кого-то из вас однозначно сейчас, божечки, кто-то ко мне спешит, у кого-то из вас сейчас вот намерение... То ли переехать, то ли это может быть еще смена работы, да, вот по работе, может быть, куда-то переедете, планируете переехать, но не решаетесь, вот по какой-то причине не решаетесь. Очень большой любитель медитации, психологии, вот каких-то таких релаксов, да, даже, может быть, музыка вам нравится, вот именно такая успокаивающая. Вы любите все то, что вас расслабляет, потому что вот за день вы настолько нагоняетесь по этим своим делам, заботам, вот эти все хлопоты, они вас настолько выматывают, что порой хочется просто вот лечь, расслабиться, да, включить хорошую музычку, там, либо же просто помедитировать, закрыть глаза. Ну, то есть вы человек, который очень сильно тратит энергию, поэтому вам нужно что-то такое искать, что вас могло бы наполнять этой энергией. Кому-то нравится природа, да, кто-то любит на природе черпать все эти силы, да, кто-то, может быть, просто там станет под лучиками солнышка, вот как растение подпитается, да, у каждого свое. Но то, что вы выгораете, это 100%. Вам нужно себя беречь, ребят, потому что вы горите окончательно. Очень много тратите сил, нервов, здоровья. Кстати, у кого-то из вас проигрывается, что есть магические способности. Ну, то есть, либо же это что-то эзотерическое, магия, к Таро. Да? У кого-то из вас может однозначно быть даже тяга к Таро.
Помимо того, что интуиция хорошая, это 100%. У вас, кстати, у кого-то даже идет, что это как будто вот по родовой линии, от там мамы, от бабушки, прабабушки, вот эти способности. Но как-то вы особо это не развиваете. Да, вы можете интересоваться, да, вы можете даже картишки Таро прикупить, да, но это для вас так как картишки, это как развлечение какое-то. Сегодня вы можете сказать, что да, я буду изучать, завтра уже все, я передумал, мне некогда, лучше я там где-то на канале послушаю кого-то, да. Ну, то есть вы особо это не развиваете. Вы человечек такой, знаете, больше вот закрытый все-таки. Особенно это может быть последнее время, вот даже вот скорее после развода, да, вот по башне у нас. После того, как рухнула ваша личная жизнь, когда вы остались один, ну как-то вот вы стали одиночкой. Я не говорю, что вы не общаетесь, но настроения нет. У кого-то проиграется дом, работа, нет настроения, нет на какие-то посиделки, на мальчишники. Те из вас, кто сейчас даже живут в отношениях, да, потому что это общий расклад, не забываем, я бы сказала, что вы себя тоже чувствуете одиночкой, и вы стоите вот, ну, на грани, может быть, перед разводом. Я сейчас говорю о токсичных отношениях, не о тех, кто, может быть, недавно познакомился, нет. Я говорю о тех отношениях, которые уже, может быть, многие годы, месяцы, да, вы тянете, вот вы постоянно оттягиваете это расставание по какой-то причине. Потому что вы до сих пор любите. У кого-то еще будет стоять финансовый вопрос. Потому вы и тянете. У кого-то может проиграться ради детей. Вы живете, но это опять же величайшая ошибка. Я уже много раз говорила. Если кто-то сохраняет семью ради маленьких детей. Ну, даже не очень маленьких. Уже миллион раз говорила, что ребенок, глядя на то, как мама с папой живут, как кошка с собакой, да, вы можете даже не ругаться при детях. Они очень хорошо чувствуют энергетическую такую вот атмосферу в семье. Они видят, что мама с папой как соседи, что там нет никаких обнимашек, целовашек, что там все холодно, натянуто, люди могут сквозь зубы разговаривать. Эту же модель поведения они возьмут в свою семью, когда вырастут. То есть, по сути, родители таким образом, вроде бы во благо сохраняя семью, они ломают будущую жизнь своего ребенка. Поэтому кто живет, ну, пытается сохранить ради детей, ну, лучше этого не делать. Это вам скажет любой психолог. Вы делаете, ну, это, ну, во вред ребенку. Вы не во благо делаете, а во вред. Лучше быть воскресным папой, но ребенок не будет видеть вот этой вот холодной атмосферы. Итак, давайте будем смотреть, мои хорошие, кто же хочет с вами помириться. Буду говорить разные варианты, да, вы переворачивайте под себя. Смотрите, у кого-то проигрывается, что вы поругались, вот какой-то это то ли мужчина, то ли парень. Я не скажу, что здесь в дрободан вы разругались. Это может быть даже, кстати, у кого-то, может быть, сын проиграется, у кого-то это отец, то есть родственные связи, либо же близкий друг. Это человечек, который давно ждет и от вас шага какого-то, да? Он и сам понимает, что и он был неправ. Но вот как-то боится сделать первый шаг, боится то ли вашего гнева, то ли того, что вы не простите, не захотите общаться. Вот подумайте, у кого это резонирует, ребят, сделайте первый шаг. Тем более, если вы, допустим, кто-то с сыном, может быть, поругался, там, с братом, да, там, с отцом, если он жив. Сделайте первый шаг, потому что он ждет от вас этого. Ему вас не хватает. Он, в принципе, сделал работу над ошибками, он понял, и где он был неправ, но почему-то побаивается. Поэтому дерзайте, ребят. Далее, с кем еще вы можете помириться? Ух ты, смотрите, у кого-то проигрывается, что это была какая-то то ли любовная связь, то ли короткие любовные отношения, вы поругались, разошлись, как в море корабли, но вас не забыли, да, эта мадама из Амстердама находится на расстоянии, но ей бы очень хотелось вернуть с вами отношения. Вот ужасно ей бы хотелось. Вы ей все так же не безразличны, вы все так же ей нравитесь.
Причем даже, кстати, у кого-то может проиграться, что это ваша такая бывшая зазноба, да, вот именно я делаю акцент, что это, ну, скорее любовница, либо же это какие-то очень такие, ну, не длительные отношения. Это не про бывшую жену, нет. Она даже, может быть, как-то уже делала вот знаки такие внимания, да, она могла вам, может быть, смс-ку какую-то скинуть, там, смайлик, открыточку, там, я не знаю, еще что-то, но вы как-то не обратили на это внимание. Вот вы находитесь в конфликте с ней. Это могло быть и, ну, уже приличный срок какой-то быть, да, вот в свое время вы с ней поругались, вы разошлись как в море корабли, но тем не менее женщина хотела бы вас вернуть, хотела бы с вами вот начать все с чистого листа. Но вот как-то она то ли побаивается вашего характера. Вы посмотрите, вы, получается, у нас гроза народов, да, все вас боятся, вот, хотя вы, по сути, вы же добряк. Вы добряк. Но вот эти ваши вот колючки, которые вы периодически выпускаете, они иногда, ребят, отталкивают людей, вас начинают реально бояться. Даже те, с кем вы в конфликте. Понимаете как? Еще давайте смотреть, кто может быть еще. Смотрите, конкуренция может быть. Конкуренты. У кого-то может быть по работе, да, если там бизнес у вас свой, какое-то свое дело. Здесь могли быть стычки по работе с коллегой, может быть, там реально там, я не знаю, если у вас свой магазин, то это может быть реально ваш конкурент. Опять же, у кого как проиграется, но здесь конфликт с коллегой. Если у кого-то он проиграется, то, в общем-то, я вам скажу, что этот человечек очень не против помириться с вами. У вас какие-то вот взаимовыгодные такие отношения. Вы друг другу как будто вот помогаете, даже вот по работе. Вот как-то вы пересекаетесь, что вот этот конфликт по работе, он вам вообще 300 лет не нужен. Вы могли даже из-за какой-то мелочевки вот поругаться, а теперь оба жалеете. Ну и, конечно же, я вам скажу, что у кого-то проиграется, и опять же так напоследок, да, вот я скажу, что у кого-то проиграется, что с вами хочет помириться женщина, которая в свое время была для вас очень значимая. Женщина довольно неплохо выглядит, красотка такая, да. Она может выглядеть даже не по годам, не по возрасту, она очень ухоженная. Женщина, конечно же, большая любительница денег, всего материального, подарков. То, что она когда-то от вас имела. Ну, я думаю, многие скажут, что это бывшая. Поэтому смотрите, у кого-то из вас, опять же говорю, у кого-то, потому что это общий расклад, однозначно женщина из прошлого хочет с вами помириться. Сказать, что она будет активно действовать, не могу. Она скорее будет искать какие-то обходные пути через знакомых, через общих друзей. Она может прощупывать, вот как вы, что вы, да, вот ваше настроение, если у вас женщина. Ну, то есть здесь, кстати, может еще у кого-то проиграться, что ради детей, да, вот она решила даже ради детей наладить с вами отношения. Не именно, что вот возвращаться, а просто, чтобы вы, ну так, не как кошка с собакой общались, а просто, чтобы хотя бы при ребенке более-менее нормально себя вели, да. Поэтому, ребят, смотрите, у кого что резонирует, ситуаций много разных, вы переворачиваете под себя. Напишите, у кого что срезонировало. Ну, давайте еще. Почему-то мне хочется еще раз разложить. Может быть, еще какая-то ситуация появится. Вот не знаю, почему-то мне прям так захотелось. Какой-то человек, знаете, вот ощущение того, что какой-то человек, который сейчас может быть вообще, ну, чуть ли не в отшельниках, с которым вы могли, ну, реально давно не общаться. Это не важно, мужчина либо женщина, у всех будет по-разному. Очень ждет вашего звонка. Причем человек может быть старше вас даже по возрасту. Может быть, кто-то с родителями поругался, опять же. Может быть, я не знаю, там еще какие-то у вас были связи, интересы. Но человек давно с вами не общался. Был какой-то конфликт.
Да, это давний конфликт, причем глупый и чепуховый. У кого-то, может быть, даже проиграется, что вы когда-то там, я не знаю, вместе работали, учились. Но человечек, даже, знаете, не обязательно, что вот будет у всех прям он старше по возрасту. Человек умный, очень такой, ну, действительно, знаете, опытный. С этим человеком можно всегда поговорить. Он всегда мог и раньше вам чем-то, вы знаете, то ли словом, то ли делом помогать, советовать. Ну, такой вот, ну, реально человек умудренный опытом. Но вы давно не общаетесь. Но ужасно хотел бы с вами снова пообщаться. Вот, ребятушки, такой сегодня расклад у нас был. Переворачивайте под себя, что вам подходит. Делайте первый шаг, если вы того хотите. Конечно же, заставить я никого не могу. Потому что иногда люди, знаете, вот оба понимают свои ошибки, даже при небольшом конфликте. Оба хотят помириться, но оба гордые, сидят и ждут у моря погоды. А жизнь идет, да? Поэтому делайте какие-то выводы, делайте первый звоночек, первый смайлик кому-то пошлите, и будет вам счастье. Вот такой сегодня был расклад у нас. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!